клиентам скрипы мерещатся. Так пускай сходят помолятся. А если серьезно? Какой нахуй скрип? Противный скрип. Тут надо вызывать Евгенича. Вызываю Евгенича. Черный плащ, только свистнет, он появится. Вызывали? Да, диван надо на скрипы проверить. Сидим, давай проверять. Ну вот, если все правильно собрать, то нихуя скрипеть не будет. Ред софа. Отдыхай удобно. А никак придется.